Друзі, привіт! Рада бачити вас на каналі GoIT. Мене звати Вікторія Клименко я керівник клієнтського сервісу в компанії GoIT. Сьогодні ми проведемо інтерв'ю з випускником курсу Fullstack Online Максимом. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш та яку позицію займаєш? Зараз, на даний момент моя позиція це Fullstack розроботчик в компанії WeCloud. Ми займаємося розробкою. Системы видеонаблюдения, и также есть отдел, который занимается видеоаналитикой. Это я тоже интегрирую в систему. Но моя основная задача это работа с IP-камерами и управлением IP-камерами, ну, запись архива, вы потоки и прочее. Как давно ты на этой позиции? Начал примерно два года назад, ну, конкретно на этом проекте. Яким было твое життя до IT? Сейчас мне 28 лет, я сам из Одессы. Занимался ну, самыми разными вещами. Я и тренером был, и работал менеджером по продаже на европейском рынке. Последняя моя работа перед тем, как уйти в IT, была такая уже более направлена в эту сферу, но совсем не связанная с разработкой и сугубо техническими навыками. Это была техподдержка в email-маркетинговой платформе американской. Вот. И поэтому работал я на английском языке с англоязычными клиентами. Это мне, кстати, очень помогло в будущем в учебе и, естественно, уже в работе, потому что без английского достаточно сложно да, разбираться в каких-то вещах уже более глубинно. Собственно, с этой работой начал самой старт. Я начал интересоваться уже непосредственно разработкой и как вечером листал ленту фейсбука и увидел рекламу да, бесплатного марафона семидневного и решил почему бы не попробовать и вот как-то мне очень зашло mm -hmm. і подача матеріала, і в принципі все, що ми делали там, в роботі це набригадилось, і я подумав, а чому не пойти далі? І як-то так от стартанув. Взяв курс і пошов вчитися. Скажи, будь ласка, які моменти з навчання, можливо, згадуєш з теплом або особливою ностальгією, що було хорошим? Командні проекти. Ми дуже класно здружились з ребятами, у нас було три, по суті, командних проєкта. В итоги ми даже з Виделись. То есть, некоторые ребята с других городов тоже приезжали, мы встречались в Одессе. И ментор у нас тоже был с Одессы. Мы с ним встречались. То есть, такое очень приятное и теплые воспоминания. И когда занимались проектами, каждый день созванивались прям даже лайф ходили. Максимально прикольно вийшло. Я пам'ятаю, саме ваш потік ще й зустрічався офлайн в Києві, також з ментором з Одеси, який в той раз був в Києві, і ми проводили цю зустріч. Тому також... у мене да, також да, ностальгічні ми... спогади про це а, було дуже круто. І насправді а, багато хто каже, навіщо ви поєднуєте нас в потоки, в групи. Ми один одного не знаємо і так далі. Але коли починаєте працювати в командах, потім багато хто починає товаришувати, працевлаштовуватись в одній і ті самій компанії або працювати навіть на фрілансі разом. А тому це точно не даремно. І твій приклад те підтверджує. Розкажи, будь ласка, коли ти почав шукати роботу і яким чином в тебе відбувався пошук роботи? Сказь я почав після того, як закінчив блог з React, там. Понял, вже в принципі да, якась база, з якою я можу. Идти и что-то искать, и будет больше возможностей найти работу, чем если бы я просто пошел на JavaScript или там знаю верстку. Искал я на Джинни, то есть я долго в принципе не искал. Я прошел одно тестовое, но что-то мне так и не ответили по поводу этого тестового. Потом прошел тестовое во второй компании. Но там достаточно странные условия для меня были. Там нужно было за две недели написать какое-то приложение на React Native с использованием TypeScript и Express'а. Мало того, что я этого все не знаю, по сути, я знаю только React. И за две недели управиться с всеми этими вещами, и тогда тебя возьмут на проект. Ну, то есть для меня это было максимально странно. И так получилось, что вот Третья вакансия оказалась максимально вот для меня. Во-первых, офис в Одессе, да, в на момент находился в Одессе, и можно было работать там. Далее тестовая, абсолютно адекватная, которую я выполнил за полчаса. На следующий день я просто пришел, пообщался с сеньором, час у меня был, длился технический собес. После этого мне сказали, что в понедельник я могу выходить, начинать. Mm -hmm. Слухай як швиденько і не дуже тернистий шлях пройшов. Розкажи, будь ласка, про англійську мову у сфері IT. Ти казав, англійська в тебе хороша. А який рівень англійської у тебе? Чи питали на співбесідах англійську, чи можливо ти одразу відгукувався на англійські вакансії? Розкажи детальніше. Я коли вже отримав офер, прийшов в понеділок на роботу. у мене сеньор сьомо а, кстати, що у тебе з англійським? Тобто він просто забув пасіч. Ну як взагалі у мене з цим? Благо англійські є. И он мне уже сразу, то есть с первого дня он мне пригодился. Почему? Потому что меня посадили разбираться с React Native. На тот момент я знал только React. React Native он, в принципе, похож, но все равно, чтобы разобраться в каких-то нюансах, тонкостях, нужно куда лезть в документацию. Документация адекватная на каком языке? Там и материалы все связаны okay. на английском. И, естественно, знаю английский, и тебе проще и быстрее можно в это все вникнуть. Находясь в данный момент на своем проекте, какие-то вещи я доучиваю постоянно, то есть курс — это, по сути, просто старт, а учиться нужно постоянно. Какие появляются какие-то новые практики, появляются какие-то новые фреймворки, подходы и так далее. там. Или просто нужны какие-то новые технологии, которые я внедряю в свой проект это нужно учить. И хороший, качественный материал, как правило, на английском. О котре начинаешь работу, о 3 заканчиваешь. Чи есть стабильный график, че он, возможно, плавающий, и ты можешь после рабочего дня пойти до стоматолога. А как с этим? Удобный момент, который я ценю в этой работе, что нету прям, что я должен сесть четко в такое-то время, закончить такое-то время. Я могу спокойно написать заказчику, сказать, что мне нужен выходной, и он никогда не мне не отказывает в принципе, потому что он понимает мое отношение к работе, потому что я люблю эту работу, мне нравится заниматься этим, я не занимаюсь этим спустя рукава. И если мне реально нужно там отдохнуть или куда-то уехать, то это я не встречаю никаких недопониманий с его стороны. И касательно дедлайнов, так же самое. То есть есть, понятное дело, какие-то общие рамки того, да, в каком темпе я должен двигаться, но по сути дедлайны я ставлю сам себе. На свои ответственности, на совесть. Звучит um, на никогда... Да, звучит очень классно, да, поэтому нравится мне. Понятное дело, когда работаем над какими-то конкретными проектами, да, на каких-то объектах разворачиваем свой проект, то где-то нужны, нужны там быстрые доработки, где-то что-то нужно доделать, что-то нужно исправить, немножко приходится дольше посидеть, приходится выстраивать свой график таким образом, чтобы взаимодействовать с заказчиком, потому что не может так, да, что он... Работаю днем, я работаю ночью. Uh -huh. да, да, коммуникация. Вот, но в целом я сам себе устраиваю график. Зарплату сам себе тоже переглядаешь? Ну, сам себе не, не пересматриваю, но я не стесняюсь говорить о том, что пора пересмотреть. <laughs> вот и в принципе тоже достаточно откровенно об этом говорим и. Там я говорю своє жадання, заказчик говорити що, коли і яким образом буде присході, і в принципі всегда здержує своє слово до речі, стосовно зарплати не буду питати, яка вона то скоріше дій. ДА, але скажи, як часто її переглядають? Це один раз на рік, чи це по завершенню певного етапу проекту? Як це відбувається Скоріше раз в год? Угу. Ну существенно, то не, не такої, що на кик, там, 50 п'ятдесяти 100 долар. То є угу. существенне різниця. супер, это очень добре, и на останок, что бы ты хотел пожелать нашим студентам, которые сейчас учатся? Хотел бы пожелать напористость как-то, я не знаю, вот какого-то рвения, да, то есть понимание того, что нужно идти перед буром. Если действительно мотивация э, состоит в том, чтобы э, обрести какой-то новый навык, использовать его, понятное дело, что будут моменты, в которых не очень приятно, какие-то затыки, с которыми нужно разбираться, нужно будет возвращаться на шаг назад, будет же думать вот у меня не получается, вот я не способный и так далее. По-любому у всех это всегда бывает на том или ином этапе. Просто піріть буром далі, по-любому, ця стіна проламається. Дякую дуже тобі за твої поради. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш канал, ставте пальчики догори та до зустрічі у нових відеозаписах. Всім папа! -па.